Всем привет, меня зовут Марина, и я риэлтор в Калифорнии, работаю в Сан-Франциско, Бэй-Эри. И сегодня в нашем новом выпуске мы вам покажем самые дорогие города в Кремниевой долине. И, кстати, они являются одними из самых дорогих городов в США. Ну а также мы постараемся разобраться, почему люди готовы платить столько, чтобы жить именно здесь. Ну что, поехали? Сегодня речь пойдет про города, расположенные в самом сердце Кремниевой долины, а именно про так называемый Stanford Circle. Давайте же с вами определимся и разберем, какие города входят в состав Stanford Circle и сколько именно в этих городах стоит недвижимость. Stanford Circle образуют города Атертон, Лос-Альтос, Лос-Альтос-Хиллз, Портола-Валли, Пало-Алто, Менло-Парк и Вудсайд. В среднем дорога до Сан-Франциско от городов Stanford Circle занимает около 45 минут и 20 минут до основных офисов компаний, расположенных в Кремниевой долине. Самым дорогим городом Кремниевой долины является город Атертон, а также он является самым дорогим городом для жизни во всех Соединенных Штатах Америки. И здесь средняя стоимость дома составляет $8 миллионов. Средняя площадь дома в Атертон 5035 квадратных футов. Это очень небольшой город с населением всего лишь 7188 человек. Более 93% жителей Атертон живут в своем собственном доме. Средний годовой доход на семью из 4 человек – $663 788 США. Этнический состав города не очень разнообразен. 71% – это белое население, чуть более 20% – азиаты и менее 8% – представители других рас. Атертон – это потрясающий живописный город, где даже скромные дома стоят миллионы долларов, и основной причиной этому является престиж. Второе место в списке самых дорогих городов Кремниевой долины занимает город Лос-Альтос-Хиллз, где средняя стоимость дома составляет $5 275 000 США, и средняя площадь дома 4066 квадратных футов. На третьем месте среди самых дорогих городов Кремниевой долины город Лос-Альтос со средней стоимостью дома $4 387 500 США. Средняя площадь дома 2566 квадратных футов. Четвертое место занимает Портола-Валли со средней стоимостью жилья $3 810 000 США и площадь дома 2650 квадратных футов. И на пятом месте расположен самый известный город среди всех городов, входящих в состав Stanford Circle, и это город Пало-Алто. Пало-Алто, известный как один из лучших пригородов в районе залива Сан-Франциско, обеспечивает безопасную и дружелюбную среду для всех его жителей. Городу более 100 лет, и он назван в честь удивительного тысячелетнего прибрежного красного дерева, которое росло вдоль Сан-Франциско-Крик, где впервые поселились испанские исследователи. Пало-Алто называют местом рождения Силиконовой долины, и он наиболее известен тем, что является домом для многих многомиллиардных технологических компаний. Здесь средняя стоимость жилья составляет $3 700 000 за дом со средней площадью всего 1978 квадратных футов, что делает Пало-Алто городом с самой высокой стоимостью квадратного фута – $1874 за 1 квадратный фут. Для сравнения, в самом дорогом городе США Атертон средняя стоимость квадратного фута ниже, и это $1821. Шестое место занимает город Менло-Парк со средней стоимостью жилья $3 300 000 и средняя площадь дома 2190 квадратных футов. И на последнем, седьмом месте в списке самого дорогого жилья в городах Stanford Circle Вудсайд со стоимостью дома $3 125 000 и средняя площадь дома 2530 квадратных футов. Средний годовой доход по всем 7 городам, входящим в состав Stanford Circle, более $500 000 в год на семью из 4 человек. Everything you need,
to our past lives, our mothers and fathers. Our love is deeper than the oceans of water. Ray, I need you now. Давайте же попробуем разобраться, почему именно здесь недвижимость такая дорогая. И в этом нам поможет Марина Могилко, известный ютубер, мама двоих детей, предприниматель, инвестор. И самое главное, она живет в Лос-Альтос-Хиллз. Пойдемте к ней в гости. Марин, на самом деле мы все знаем прекрасно, что Лос-Альтос-Хиллз – это не первое место жизни в Америке, в Калифорнии, куда вы приехали с твоей семьей. Почему вы выбрали именно Лос-Альтос-Хиллз? Чем это было обосновано? И сколько времени вы принимали решение, где все-таки остановиться? Слушай, очень классный вопрос. На самом деле, мы когда приехали первый раз в долину, мы жили в Mountain View, вот тут вот рядышком. И для меня это какой-то, я просто обожаю вот эту часть долины. Во-первых, это какая-то сентиментальная вещь, что типа так связано с нашим первым приездом. Плюс мне нравится вот это вот как бы деревенский такой вайб немножко. Ты там приезжаешь, тебе не нужно пытаться впихнуть машину на парковке, да, когда ты едешь, пробки только на, трассах, а если мне там доехать до магазина, у нас никаких пробок нету. Вот, и какой-то вот такой расслабленный стиль жизни. Мы пожили в Mountain View, потом мы переехали в Сан-Франциско, так получилось, что у нас знакомый стартапер поднял инвестиции тут в 500 стартапов, потом решил, что все-таки в процессе решил, что хочет в Москве продолжать бизнес, и он снял квартиру на год, и он искал, кто может забрать у него лиз, и мы забрали у него лиз. В Сан-Франциско мы жили в районе около океана, и это постоянный ветродуй, то есть ты выходишь с коляской, и тебя сдувает. В какой-то момент мы стали все чаще и чаще просто выбираться гулять. У нас здесь друзья живут, Коль Давыдов с Мариной Давыдовой. Мы их-то все время любили очень в Лос-Альтос-Хиллз, потому что когда в 2015 году мы приехали, мы жили в Mountain View, а ребята Давыдовы приехали, сняли тут дом, и я помню, приезжали, смотрели на эти виды, думали, вау. Ну и просто ездили по району, и для нас это всегда была какая-то такая мечта. Раз в апреле 20-го ездили, смотрели районы, мы приехали в Лос-Альтос-Хиллз на поле, такое у нас есть тут поле с лошадями, которое на Англию похоже, такое зеленое. И такая, как бы я хотела здесь жить. И когда мы искали этот дом, я, если честно, не знала особо, где он находится, но оказалось, что мы вот довольно близко к этому полю оказались, в общем, как-то так. И это мы узнали только, когда въехали сюда. Марин, а этот дом был первый дом в Лос-Альтос-Хиллз, который ты увидела, подала application? Нет, нам отказывали до этого. У нас была история, что мы, на самом деле, вот в мае у нас истекал лист в Сан-Франциско, и мы уже стали искать какие-то варианты. И у нас был план, что мы хотели провести лето в России, потому что ребенок родился, бабушки, дедушки, все там. В итоге мы решили, что, мы дождемся, как откроются границы, а до этого времени мы будем по месяцам снимать дом. Как раз Airbnb туда тогда ввел вот эти вот все помесячные аренды, и мы нашли дом по месяцам в Лос-Альтос-Хиллз, подали заявку, нам отказали. Второй дом нашли, тоже, он был не по месяцам, он был на полгода, но мы тоже подали заявку, нам отказали. И я спросила у Марины, своей подруги, говорю, Марин, что я делаю не так? Она говорит, а ты посылаешь им презентацию о вашей семье? Я такая, что, прости? Говорит, а ты им предлагаешь выше аренду, чем они указывают? И я поняла, что это, оказывается, целый процесс, что нужно, мы подготовили презентацию о семье. Что мы за семья, чем мы занимаемся, вот наш ребенок, вот мы такие хорошие, вот мы сколько где жили, вот если что, референсы тоже available. Когда мы уже подавали на этот дом, я уже сразу прислала нашу презентацию. Это было тоже в разгар ковида, я не стала предлагать выше цену, потому что она и так довольно высокая, плюс у нас тут обычно, когда дом сдают, включают садовника и так далее, у нас это тоже было не включено. Я решила, что мы не будем предлагать сверху, но не будем просить поторговаться, потому что мы тоже всегда говорили, а может быть есть какие-то варианты скидок, если мы сразу что-то, может, оплатим. В итоге мы не торговались, мы прислали сразу презентацию и прислали, я думаю, что мы были одни из первых, кто прислал application. Только он появился на Zillow, я попросила Марину, еще одного нашего друга, прийти посмотреть, потому что мы на тот момент были в России. Они посмотрели, прислали мне видео, и я говорю, все, берем. А во что ты влюбилась в этом доме? То, что он уютный. Он очень такой, как бы Лос-Альтос-Хиллз, тут есть такие дома, просто вот дворец. То есть вместе с этим домом на рынке появился дом, причем он не сильно был дороже, но он был такой, высокие потолки, там стоял какой-то рояль, какие-то вот эти расписные ворота. И это как-то, я не знаю, это не про меня. Мне хочется уют, мне хочется какой-то домашней такой атмосферы. И вот в этом доме просто, не знаю, какое-то вот ощущение дома. Он такой уютненький, он не супер большой, но при этом есть территория для того, чтобы гулять с детьми. Очень удобно, что
2 этажа, они как 2 отдельных дома. Потому что на каждом этаже есть своя кухня, холодильник там и так далее. Это очень удобно, например, с детьми, когда нам нужно работать, чтобы дети могли быть там внизу с няней, а мы на втором этаже что-то делаем, и у них там полное обеспечение, то есть и суп разогреть и так далее. Какой ты платишь аренду в Лос-Альтос-Хиллз? $7,500. $7,500. Слушай, это не так плохо. Я думала, что гораздо дороже. Мы примерно столько же платили в Сан-Франциско за нашу двухкомнатную квартиру, потому что у нас еще парковка была, а парковка в Сан-Франциско стоит $400 в месяц. И если вот так вот посчитать, понятно, что подороже, но на какие-то небольшие суммы, там какие-то сотни долларов. Еще один важный момент, когда снимаешь дом, у тебя, конечно, затраты на электроэнергию, вот это все, вот это существенно. То есть если ты живешь в большом доме, то ты там на электроэнергию 20-ку, по-моему, тратишь. Ну, то есть вообще ничего. А здесь ты как бы сам по себе, вот это и газ, электроэнергия, там, типа зимой. Я слышала, Давыдовых $1000 это иногда. Ого. У нас вот, типа, самый большой счет, там, 500 сейчас пришел за январь, который холодный очень был. Ну, январь-февраль Да, всегда. постоянно Да. обогреваешь, да. А когда летом, когда не надо обогревать, и у нас так тоже получается, что часть дома в тени, поэтому и кондиционер не нужен, ну, большую часть времени, поэтому, ну, божеские деньги выходят, а вот зимой, да, что-то вообще. Марин, получается, что на самом деле Лос-Альтос-Хиллз является одним из самых дорогих городов по всей Америке, ну и в Кремниевой долине он стоит на 2-м месте после Атертона. Вот как ты думаешь, чем люди руководствуются, когда покупают именно себе здесь недвижимость? Есть какая-то причина, почему они готовы за 5, за 6 миллионов покупать дом именно здесь, а не, например, за 3 миллиона такой же дом, но в других районах? Или даже за миллион? Мне кажется, очень много причин, но начиная с того, что наши владельцы, во-первых, с точки зрения инвестиций, я общалась с владельцем дома, он сказал, он занимается commercial real estate, он покупает multifamily и так далее. Это первый дом, который он просто купил, просто потому что они тоже тут живут в Лос-Альтосе. Он сказал, что с точки зрения денежных потоков это его худшая инвестиция, они у него не сходятся. То, что мы платим за аренду, это меньше его, типа в 2 раза меньше того, что он платит по моргиджу. То есть, ну, тут по кэшфлоу инвестиции говорить вообще не приходится. Но он купил этот дом, насколько я помню, типа там 2,9, что такое 3 в 2015 году или в 2016. Сейчас, я думаю, он стоит там 4-5. Ну, то есть таких цен уже нету. То есть ты тут зарабатываешь довольно быстро на том, что дорожает твоя недвижимость. Во-вторых, ну, вы же подснимете эти виды. Ну, когда ты живешь, опять же, тут разный стиль жизни. Мы жили как-то в Креснон-парке в Пало-Альто. Это как раз мы на Airbnb снимали на месяц. Мне безумно там понравилось. Там тоже тихий район, но там, например, особенность в том, что там все плоское. Это большой плюс с коляской гулять, потому что тут я с коляской гуляю на холм. Вот так вот мы забираемся. Но минус в том, что ты живешь вот сосед, дома друг за другом. У нас довольно большое расстояние до домов. То есть я могу там с утра, грубо говоря, когда жарко, ну, условно в трусах выйти сюда на балкон, и никто меня не увидит, да. Соседи — это тоже отдельная история. У нас вся улица Стэн. Вот это один из главных нейрохирургов Стэнфорда. Мы ее приглашали на чай, она говорит, вот мы когда тоже покупали участок, она говорит, мы когда строили дом, у меня основное пожелание было, чтобы я могла ходить голая по своему бэк-ярду, чтобы на меня никто не смотрел. Вот это вот просто ощущение того, что здесь продолжение дома. То есть не то, что я вот там. Чем теплее становится, я говорю, тем больше у нас площади для жизни, потому что я могу тут поработать, посидеть, тут позавтракать. А с ребенком мы тут стелим ковер летом, и Эмили там бегает, носит, что-то делает. Если говорить про климат и сравнивать Сан-Франциско, ты жила в Сан-Франциско. Да, ой, даже сравнивать не надо. Сан-Франциско холодно, реально. Ну, опять же, есть районы, где в Сан-Франциско очень много микроклиматов, и есть районы, где потеплее, но мы жили в таком районе, где, вот как, знаешь, есть такой мем ходит, что с утра у нас в Сан-Франциско весна, днем лето, вечером осень и зима. И поэтому тебе приходится все время брать с собой толстовку. То есть ты когда-то раздеваешься, когда ты одеваешь толстовку, одеваешь перчатки, там я входила в варежках и в шапке, когда совсем холодно было. Ну и лето, конечно, нету такого. Там были жаркие дни, но в основном это такая прохлада.
А здесь прям тепло. Мне очень нравится. Я очень люблю тепло. Марин, слушай, еще такой вопрос хотела у тебя спросить. Очень интересно узнать про комьюнити. Ты уже несколько раз сказала, что здесь очень особенное комьюнити. Какие у вас соседи? Вы все дружелюбны, вы общаетесь между собой, вы собираетесь или более закрытые, потому что площади домов большие, никто никого не хочет видеть, жить более такой частной жизнью? Или все-таки есть какая-то дружба среди соседей? Зависит от соседа. Ну, то есть, мне кажется, что у нас одна из самых дружных улиц. Мы просто еще из-за того, что переезжали в ковид и сейчас особо как бы не возобновили вечеринки. У нас есть такая соседка, здесь, ну, наша пожилая шведка, вот, она очень любит собирать, типа, на Рождество и так далее. Мы к ней в гости ходили с Эмили, ну, то есть, какие-то она там игрушки ей дарила. Когда, я помню, мы были в Мексике, и здесь был сильный ураган, я смотрела по камерам, как она приходила. Я ее не просила этого делать. Она приходила, все посылки, которые не под крышей лежали, все заносила под крышу. Приносит периодически какие-то печеньки, печет. Ну, то есть вот такое. Потом, когда у нас родилась Лили, второй ребенок, мы украшали там шариками, типа, ну, Дима делал такой welcome. Соседи приходили, приносили открытки. Welcome. Ничего себе, как это приятно. Да, те даже, с которыми мы как бы не общались. Мы когда приехали, нас добавили в WhatsApp-группу. Все время что-то обсуждаем, если какие-то там совет нужен. Все здороваются, у нас тут пилот живет, мы с ним болтаем про то, там, я не знаю, ну, короче, про его перелет. Он летает в Новую Зеландию без пересадок отсюда, из Сан-Франциско. Очень много вот ребят из Стэнфорда. В основном все тут не снимают. Вот. Мы и еще одни люди есть на улице, которые арендуют дом, а в основном все тут уже живут по десятки лет, семьями. Скажи мне, пожалуйста, а какие бы ты хотела отметить основные плюсы, которые ты видишь для себя и для своей семьи в жизни именно в этом месте? Вот основных топ-5 плюсов. Безопасность. У нас, ну, как бы еще тут почти нету машин, то есть я не переживаю, если ребенок там выбежал из дома побегать. Ну, понятно, что смотришь, но не так, что за ручку, как в Сан-Франциско, я бы ее не отпустила бегать по улице одной. Конечно. Климат. Близость ко всему и при этом удаленность от всего. То есть до Стэнфорда 20 минут, до Сан-Хосе, до крупнейшего торгового центра, ну вот этот Вестфилд, 20 минут. Сан-Франциско далеко, час где-то ехать по пробкам. Ну, пока мы еще не испытали это на себе, но говорят, очень хорошая школа. Я не знаю, доживем мы тут до школы или нет, но школы, которые вот привязаны к этому дому, они девятки, по-моему. Ну, какие-то очень... Тут все хорошие школы. Да. И последний, 5. Люди. Люди, ой, комьюнити. такие все расслабленные. Ой, а какая у вас самая... Вот Лос-Алтес газету возьмешь, что у нас тут за проблемы? У нас вот, значит, там, не знаю, убежала собака, а у нас вот тут вот, ну, короче, вот такой как уровень сказки. Проблем, да, которые обсуждаются. Это очень... Ну, как-то вот мне всегда очень хотелось такого. А почему ты говоришь, доживем здесь? У тебя есть планы? Ты рассматриваешь какой-то другой город для жизни? Или ты бы хотела уже осесть здесь? Я бы хотела в идеале сесть здесь, но когда ты арендуешь дом, ты никогда не знаешь, решит ли твой оунер дальше сдавать дом. То есть сейчас мы продлили, но никто не знает, что он скажет через год. Может, он скажет, у нас будут с женой дети, и мы хотим сами здесь жить, и типа сори. Ну, то есть ты не контролируешь эту ситуацию. Это минус аренды, с другой стороны, плюс то, что ты постоянно можешь, ну вот если надо переехать и так далее, поехать в другое место. Нет, я бы в идеале жила тут. То есть, если возможно, тут бы жила, и причем, опять же, я еще, наверное, не такой продвинутый инвестор в реал-эстейте, но, как мне кажется, с точки зрения вот именно инвестиций, правильнее, если, ну, не такие бюджеты, что ты можешь как купить тут за $100 миллионов дом. Я бы хотела, наверное, купить дом для инвестиций, именно чтобы он сходился с точки зрения кэшфлоу, чтобы все-таки я по аренде получала больше, чем mortgage платила. У меня знакомая сейчас сделала Airbnb в Palm Springs, и у нее получается типа там $12 000 в месяц на Airbnb. Это после того, как она платит 18% агенту, который все это еще менеджер. Единственное, что у нее очень много ушло денег еще на то, чтобы это все обновить и сделать красивым, но это интересно. И я бы, наверное, хотела основное место жительства арендовать, покупать именно такие инвестиционные объекты. Ну, вот это, опять же, мне дает какое-то вот такое ощущение тоже того, что ты мобильный. А ты инвестируешь в реал-эстейт? Нет, еще. Я только рейты покупала. Должна начинать. Я начинаю в этом году. Ну, это какой-то такой большой undertaking. У меня уже 2 mortgage брокера, с которыми я должна созвониться.
сейчас ввиду событий я немножко другим занята. Я думаю, что когда у меня появится время, я хочу очень в этом году что-то, во что-то такое инвестировать. Марин, мы с тобой поговорили про плюсы, а давай теперь подумаем, помимо стоимости жилья, есть ли какие-то минусы, которые ты для себя можешь отметить вот именно в этих городах? Ну, вот, к примеру, Лос-Альтес-Хиллз, Лос-Альтес. Что бы ты могла сказать, что тебе не нравится? Ну, у меня многие знакомые сюда не приезжают из-за того, что далеко Сан-Франциско аэропорт. Ну, то есть у тебя аэропорт там минут 40, Сан-Франциско час. То есть те, у кого встречи постоянно в городе, или кто любит там походить по ресторанам, то есть тут ресторанная сцена, как по-английски говорится. Здесь не так много мест, например, куда ты можешь пойти. Ну, то есть если тебе вот прям нужно активную социальную жизнь, она тут, наверное, не такая активная, она тут более замена. Хотя, опять же, если пойти в даунтаун Лос-Альтес, там куча ресторанчиков, но, естественно, не такой выбор, не такое разнообразие, как Сан-Франциско. Потому что, наверное, это основная причина, ну, вот эта удаленность. Плюс кому-то не очень нравится вот эта езда по горам, ну, типа, чтобы до нашего дома доехать, нужно по горам, по вот этим извилистым дорожкам, олени там перебегают. Ну, то есть, ну, ты, наверное, заметила, когда сюда ехала, что это вот так вот. Ну, вот это вот удаленность, знаешь, потому что я тоже, когда мы сюда переезжали, думала, как это так, я всю жизнь, я прожила в Санкт-Петербурге всю жизнь, потом в Сан-Франциско, то я привыкла к тому, что я выхожу, через 2 минуты я в магазине, покупаю все, что мне нужно, а тут, чтобы магазин, ну, там, мы заказываем там либо Инстакарт, либо я еду в даунтаун, там, в Safeway, и это там минимум 10 минут, и это на машине. Ну, ты к этому так быстро привыкаешь, что... Слушай, получается, мне так кажется, что, наверное, это очень семейный город, что в основном 100%, 100% семей. Сингл здесь делать точно нечего. Но опять же, это же зависит от человека, может, кому-то хочется. Потому что я помню, в Сан-Франциско выглядываешь в окно, все бегут, гудят, полицейские едут, скорая едет, там еще что-то, тут строят, тут это. А тут, ну, тут тоже стройка, правда. Но все про спокойствие. Да, у тебя весь трэш, он у тебя в онлайне, а в офлайне ты все-таки можешь выдохнуть и посмотреть на природу. Считаешь ли ты важным, нужным инвестировать и покупать свое собственное жилье? Я считаю, что очень классно, если у людей есть возможность покупать дома за миллионы долларов. У меня пока ее нету, и поэтому я считаю, что в моем бюджете правильнее начать с более удаленных районов от Кремниевой долины, может быть, остаться в Бэй-Эрии, но подальше. При этом, чтобы для меня очень важно, чтобы был супербезопасный район. Я смотрю ютубера, мне очень нравится, его зовут Мит Кевин, он такой один из главных real estate ютуберов в Америке, и у него очень классное правило. Оно называется: ты должен первую недвижимость покупать в том районе, в котором ты в 9 вечера можешь спокойно пойти у кого-то что-то с Craigslist купить. То есть вот если ты в 9 вечера ты можешь в этом районе делать, то покупай, потому что если ты не можешь это сделать в этом районе, то, может быть, какие-то еще проблемы, о которых ты не подозреваешь, всплывут. А для первой недвижимости лучше вот как-то выбирать такие районы, в которых ты чувствуешь, в этом плане будешь себя чувствовать комфортно. Марин, спасибо тебе огромное, что ты нас сегодня встретила, ответила на все вопросы. Это очень крутая информация. Огромное. Спасибо, что пришли в гости. Спасибо и до встречи. До встречи. Давайте подведем итоги. В чем же загадка и магия именно этих городов? Почему люди готовы платить такие огромные деньги, чтобы жить именно здесь? И на первое место мне однозначно хочется поставить атмосферу успеха и новых возможностей, которые именно здесь вам удастся реализовать.
Для амбициозных людей, генерирующих и желающих реализовывать свои идеи, именно здесь идеальное место для приобретения новых связей, знакомства с новыми людьми, инвесторами и единомышленниками. Одним словом, это место концентрации новых идей и возможности их реализации. На University Avenue в Пало-Алто вы можете просто в кафе с чашкой кофе встретить за соседним столиком инвесторов или топ-менеджеров крупных компаний. На второе место мы поставим удобный комьют до центра Кремниевой долины и университета Стэнфорд. А третье место однозначно разделили безопасность, лучшие школы Калифорнии, потрясающий комфортный климат, живописная природа, возможность уединения в своем собственном доме с огромным участком земли и прекрасными видами. Надеюсь, вам понравилась наша новая серия из рубрики «Города вокруг залива Сан-Франциско» и новый для меня формат подачи материала. Пожалуйста, напишите в комментариях, понравилось или нет. А также пишите, что бы вы хотели увидеть в новых сериях. Ваши комментарии поддерживают и мотивируют меня. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и до новых встреч в новых выпусках. Пока! Надеюсь увидеться с вами скоро. Пока-пока!